Доброе времени суток. Очень часто бывает, что вы заменили колодки. Это ВАЗ-210809. Ну, его модификации, пятнашки, десятки не имеют смысла перечислять. Бывает такое, что колодки начинают скрипеть. Чтобы этого не происходило, конечно, нужно, если это старые барабаны сзади, да, нужно их шлифовать. Тут уже канавки, все такое. Но очень часто бывает из-за вот этого кантика. Вот видно хорошо кантик, и его нужно просто снять элементарно, просто напильником круглым пройтись по нему. Чтобы было проще, можно снять переднее колесо, перевернуть барабан и спокойно, как на станке, отшлифовать. Ну или же вручную. Мне как бы лень с этим заморачиваться, колеса тут снимать, переставлять. Я возьму напильник и спокойно пройдусь по кантикам. Всего доброго, оставляйте комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, и вы узнаете много-много интересного.